Очередное приобретение на сайте Gearbest. Это такие вот переходнички для питания. Продаются они сразу в комплекте 10 штук. В этом комплекте вот, по 5 штук мам и пап. Вот такие вот. И они часто используются в видеонаблюдении для подключения кабелей. Удобно даже подключать. Все промаркировано. Плюс-минус. Вот. И один вставляется в камеру, другой ставится в блок питания.